с вами гость охотника и сегодня у нас лего сити да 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 лего сити полиция моя любимая серия от сити да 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 сейчас мы будем обозревать и так начнем с этой малюсенькой коробочки которая уделяет немножечко внимания ой прикольно я сказал так и вот написано тут то, что надо от 5 до 12 лет. Лего Сити, сам набор нарисован, артикл 641. И тут написано, игрушка город, погоня за воришкой. За 409 рублей я купил этот набор. Это можно сказать как пак, но не Бэтл Пак. Бэтл Пак это самый обычный Лего Бэтл Пак. Лего Бэтл это Лего Бэтл Лего Сити. Есть Лего Сити, Чима Батлпаки, я знаю. Есть еще Сити, оказывается, Батлпаки. Итак, у нас тут мотоцикл упал. Как вы видите, что у нас тут есть? Ведется погоня за таким вот некрасивым чувачком. Да, таким некрасивым. Такой нефу. Говнюк. Говнюк он полный. И за ними гонится самый крутой полицейский в мире. Спецназ. Да. И, ну, короче, он перепрыгивает через заграду. Итак, уделим верхней части коробочки. Это у нас тут эксклюзивная фигурка. Этот спецназовец, можно сказать. И этот чувачок. Плохой чувачок. Коробочка открывалась таким способом. Я брал, надавливал клапан. И так он открывался. И перейдем к инструкции. Инструкция очень маленькая, сложенная пополам. Она бы не поместилась. Но ее как-то леговцы запихнули. Итак, начнем. Тут тоже самое нарисовано, только нету этого и этого. Ну, вы поняли. Открываем. Тут у нас как надо собирать правильно. Мини-фигурки. И дальше мы собираем этот набор весь. Набор этот собираем, собираем и заканчиваем на, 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 на 16 странице. Дальше у нас идет все наборы Лего Сити Полиция. Еще у нас тут игра Лего Сити. Так, у нас тут такое вывалилось немного. Еще у нас тут еще перечень детали. Я очень мальчик, который говорит, ку, ку, говорит, купи Лего, купи Лего, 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 Лего. Или выиграть бесплатно Лего. Мне по... Не по не. Итак, это по мне. Выиграть бесплатное Лего. Итак, начнем с мини-фигурок. Первая мини-фигурка это сам Свет. Можно сказать, Свет, Свет, Свет. Сам полицейский. и Вы заметили, что там белый шлем, а у меня черный шлем. Потому что мне так больше нравится черным шлемом. Он так больше на спецназовца похож. Если вы играли в CS 1.6 Counter-Strike, то вы помните таких спецназовцев. Германский или морской котик, как их называют. Ну, вы поняли. Итак, вот такой принт на теле спереди и принт на теле сзади. Полиция и подсумки всякие. Дальше, сейчас посмотрим его личка. Оно довольно... Так, сейчас. Вот, Камера уже сфокусировалась. Вот, видите, какое у нас личико. Дальше. Сейчас я его обратно поставлю. Вот так вот. Теперь он рядом с бандитом сейчас будет стоять. Дальше. Следующая мини которая мне э, также нравится, но она тоже эксклюзивная. Это бандиган. Бандикам. Да. Так, подождите. У нас тут... Такая небольшая проблемочка. Сейчас мы музыку выключим. Эту надоедливо. А вы пока посмотрите на наш наборчик. На наши мини-фигурки. Нравятся вам они или нет. Да-да-да, мини-фигурки очень хорошие. Да-да-да, очень. Мне они очень прям так хорошо нравятся. Я прям я еще бы купил такой себе наборчик. Да-да-да. Еще бы сделал обзорчик. Купил бы еще себе такой наборчик и сделал бы еще обзорчик в рифму. Так, сейчас у нас обзор бандит, Бандикан наш. Сейчас мы его возьмем и посмотрим. Принт на теле. Спереди видно, майка у него оборвал руки себе, туркова, то есть шапочка у него такая на бикрен черная, у меня была такая серая, давно еще, когда мне было 8 лет еще. Вот лом такой и денежки с рюкзачком, тут 200 лего единиц. И поставим бандита опять на наше же коронное место. Дальше у нас идет постройки. Самая маленькая постройка, которая тут есть, которая меньше всего деталей уделяет. Я даже сейчас вам скажу, сколько всего деталей она вмещает здесь. Ровно 9 деталей. Да, тут 9 деталей в этой штуке. Вот на мотоцикле не могу. Вот тут, короче, если вы помните, на коробочке там бандит перепрыгивает через это ограждение. Кстати, ломом я вам потом в конце видео покажу, как он может вырвать это заграждение. Вот такое оно интересное, кирпичики такие пути в парковке. Дальше у нас самое интересное, это мотоцикл. Такой лего мотоцикл у нас тут сзади наручники, наклейка полиция, полиция и полиция еще там. Мигалочка тут у нас родная, колесики. Он так еще хорошо. Если смотреть, например, Рендендах. Санова Бич. У нас мотоцикл уехал. Да, он уехал. Вот он, мотоцикл. Вы уже видите, что я двумя руками снимаю, потому что это неудобно. Снимать одной рукой. И вот такой мотик мо мо у нас. Рандандах! Задавит всех преступников в городе. Да шучу. Ой, же мотоцикл такой интересненький. Деталька, это одна большая деталь. Была, ну, это как самокат. Тут две, две подножки были у нас. Да-да-да. Итак, можно я вам сейчас покажу, как преступник вырывает заграждение. Потом я расскажу о этом наборе подробнее. Да-да. Итак, например. Ой, блин. Итак, короткая анимация. Ой, блин, за мной гонится мент. Что ж делать? Ой, круто, заграждение. И, и он захватывает ломом заграждение и выкидывает. Так, неудача. Неудача номер один. Так выпало из рук один. Эй, э -э, как мне сделать это? Б. -э. Э -э. Ура, сегодня я на свободе. Да. Сейчас я вам расскажу про этот набор подробнее. сейчас я ему оценку буду ставить и так всем набором я буду ставить оценку. Итак, начнем. Мне этот набор, в принципе, понравился мотоциклам и двумя фигурками еще этим заграждением понравился тоже. Я ставлю этому набору лайк. Так, подождите, еще не, еще не лайк. Этому набору я ставлю хорошую отметку, потому что тут все есть. И ставлю этому набору большой лайк. И следующий обзор на какой-то конструктор точно будет, наверное, не знаю когда, наверное, там послезавтра, а то и через неделю, наверное, через неделю. Итак, всем удачи, всем пока. С вами был в гостях Унека, всем удачи, всем пока. И сегодня мы снимали Лего Сити 641, всем удачи, всем пока.